Есть хорошая щука. Есть, вот она. Вот она, хорошая, вот она. Есть. Есть, во. Так. Главное аккуратно. То главное аккуратно, потому что щука действительно большая. Очень большая. Дыхание затаили. Ух ты. Вот он. Вот он, бревно. Вот. Вот красавица. Так, аккуратненько. Главное тут аккуратно. Главное аккуратно. Очень большая щука. Сейчас надо подобрать. Как бы нам ее достать? Хорошая щука. Хорошая, да. Бравая. Так. Надо подобрать нам берег. Хороший. И достать ее. Ух ты. Вот это да. Вот это браво. Ничего себе. Ничего себе. Тихо. Надо, блядь, огромная. Это щука. Размеры видите сами. Я хочу сказать, что здесь этой щуки где-то килограмм 10. Красавица, на такие зубы. Вот такая щука. Все. Спасибо за внимание. Охота удалась. Вот такая красавица. Есть щука. Вторая. Есть. И подсак рядом, как я и говорил. Есть хорошая щучка. Аккуратненько. Хорошенько есть вторая щучка у нас. Бравенькая.
Вот такая вот вторая щука. Хороший вариант. Сегодня прям рыбалка суперская получилась. Угу, красотка. Красотка ты моя. Вот так вот. Да, хорошая щука. Что могу сказать? Есть. Есть, ребят. Есть щука. Ребята, есть щука. Будем работать. Вот она. Ребята, есть громила хорошая. Есть. Есть такая щука. Ну, слава богу. Щука небольшая, но хорошая. Так скажу, хорошая щука. Иди сюда. Красавица. Браво. Крокодильчик. Такой крокодил. Иди сюда, зубастая. Иди сюда. Так вот. Обратите внимание, как взяла щука. Сейчас я вам покажу. Вот она, щука.